Опа! Братан, ты живой? Всем привет, дорогие друзья. Надо камеру протереть. Что, нормально? Вот это другое дело. Ну что, братцы, выбрался я по сазану с боковым кивком. У меня много приманок, насадок. Все покажу, расскажу. Погнали! Одеваться, собираться и в бой. Поросла трава, давненько я здесь не был. Воркутинский снег мешал мне прийти сюда. Погнали! Носки шерстяные, любимая подогнала с оленями. Нет, со слонами, с верблюдами. Так, что тут у меня и доночка есть, и прикормка. Короче, много чего интересного. Плюс еще кукурузы разные виды. Я вам все покажу и с ванилином, и с куркумой, и с медом, и с чесноком. Все как надо. Также боковой кивочек. Все как надо на ниточке с мощным кованым крючком. Короче, все по-старому. Подсачничек. Ну все, перебываемся. Значит, коротко расскажу о своих планах. Есть у меня донка с 4 там или с 5 крючками, не помню, на резинке, мощная. На сазана пойдет. Прикорм есть. Сейчас визуальный осмотр водоема быстро. Посмотрим, копает, не копает, ходит, не ходит. Все-таки время сентябрь. Он должен набирать жир к зиме, активно кормиться. А дальше уже по обстановке. Либо будем точку одну закармливать, либо будем бегать, искать его. Короче, посмотрим. Как говорится, не будем строить грандиозных планов. Как говорят военные люди, будем действовать по обстановке, друзья. Погнали, все. Друзья, куркума, кукуруза с куркумой, с ванилином, с медом и с чесноком. Самая убойная. Сейчас вода прохладнее стала. Вот. Чеснок очень мощно бьет. Кукуруза бундюэль. Сейчас будем ее пробовать. Так, сразу распакуемся, потому что рыбка вроде ходит. Друзья, удочка. Сколько все спрашивают, смотрите ролики, я все говорю. Короче, Мифин, фирма, все вы знаете. Мифин. Team If Professional. 5 метров. 215 грамм само удилище. 5 метров. Тест удилища 10-30 грамм карбона. Все, что еще? Кивок Сталкер. На своей родной основе. Так как я свой запаянный кивок, который как надо, случайно сломал. Но не его, а колено. Не было времени переделывать. Я на скорую руку купил Сталкер. Его зарядил. Нитка 0,40. Крючки. Гамакацы, не помню, какие там. Я покупал дорогие. Короче, кованые. Вот, сазана, карпа выдержат. Все, снаряжаем кукурузу чесночком и начинаем исследовать водоем на предмет обнаружения сазана. Погнали! Какие-то микропузырики идут. Попробуем. Авось повезет. Медленно опускаем. Воды прибавилось в водоеме, хорошо. С кукурузой с чесноком. Надо искать сазана. Искать. Да, рыбалочка захватывающая. Кивочек там дрейфует. Видно, нет? Да. Ждет своей участи на поклевочку. Вот так. Короче, пойдем дальше искать. Тростничок хочу пробить. Чем не шутит. Шатается, там ходит. Так, чуть-чуть. Попробуем. Глубина там, вода прибавилась, глубина хорошая. Тростничок сейчас пробьем. Посмотрим. 5 минут тут постоим. О! Ух ты! Посмотрите, прям шатается тут ближе, прям. Тростник шатает. Может там сазанчик, может карась. Сейчас посмотрим. Сейчас глянем, кто там лазит.
Ох, вон он ходит рядом прям. Здоровый. Круги наворачивает. Сейчас, ребята, включимся. Поха. Да. Ребят, сегодня сейчас походил, карп нигде не копает, он поверху, он здесь лазит. Короче, я попробую сейчас на корочку его поймать. Если нет, сейчас 15 минут постою здесь, то пойдем туда в траву на противоположный конец. Будем, короче, кормить. Чах-чах-чах-чах. О, хорошо. Будем кормить точку. Вот, и ждать выхода сазана. А сейчас вот на корочку ловлю лаваш. На боковой кивок на лаваш. Он запульнул. Такие лошади плавают, килограмм по 3, по 4. Прям хлебушек засасывают. Вот. Но я решил так переобуться по-быстрому. Может быть, повезет. Клюнет. Так что попытка не пытка. Будем ждать. Вас оповещу по моменту поклевки. Чах-чах-чах. Короче, прошло минут 30, наверное, простоял. Уже отвалил, надоело уже стоять тупо. Вон корочка плавает. Короче, это... Пойду кормить в траву. Там трава есть на противоположной стороне. Короче, там вообще заросло конкретно. У меня есть прикормки полпакета. Пойду кормить, может быть, он туда выйдет. Так что будем пробовать. На корочку он не хочет. Копать не копает. Будем что-то думать. Рыба есть. Есть мейлер. Ладно, погнали. Надежда умирает последней. Так. Приступаем к плану А, Б, С. Что, друзья, перед тем, как прикормить сазана, нужно сначала прикормить себя. Котлетки домашние. Лавашек кавказский. Это не лаваш. Как же его называют? Лепешка? Проголодался. Остался только план С. Кормить точку и ждать, пока он придет. Как хочется на нормальный водоем, где клюет рыба. А не вот это. Весь день бегания и ни одной поклевки. Так что сейчас я перекушу. Мы пойдем кормить точку. Вот. Когда поймаем сазана, дадим ему в почку. А потом зажарим дома. Так что не переключайтесь. Друзья, идем кормиться. Водоем искусственно вырытый. Даже дело не в этом. Были бы здесь места. Ветки, деревья поваленные, коряги, камыш хороший. Метров 40 в длину, там 30. Плотный такой. Куда рыба могла заходить, где ее можно было ловить. А водоем практически лысый. И рыба концентрируется на середине. По бокам, по дорожкам ходят люди. Рыба, естественно, боится к берегу подходить. Вот. Так что либо лодка, либо пилотка. Короче, такие дела. Все равно сейчас еще сезон не закрыт. Сейчас в ближайшее время поработаю, выберусь в Подмосковье на хорошие водоемы. Что значит хорошие? На дикие, заросшие, нормальные, закоряженные водоемы, закамышены, в камышах, что можно было в сапогах. Вот, подобраться, прокормиться горохом и уже ловить хорошего карпа, карася, щуку. Вот это рыбалка. А здесь так, как говорится, отвести душу. Ну ладно, отведем душу. Капец Джорджу Бушу. Бью с лету в душу. Короче, пойдемте кормиться. Мошкара. Как в этом, в Астрахани. Вот так, по-таежному. Котлет наелся, хорошо.
Бля, у меня вон, смотри. Ух ты. Бля. Фу, тут 5-6 килограмм вот такие большие. О, бля. Назад пацаны от оттуда держали, полтора килограмма. Надо успокоиться. Меня все трясет. Короче, сами видели, подошла по ходу дела стая сазанов. Все бурлит, кипит. Я шел и смотрю, все кипит, бурлит. Быстрее, короче, распаковался. Руки у меня вот так ходят. Удочка, соответственно, вот. Я даже опустить не мог, ребята. Вот. Я даже опустить не мог. Она у меня вот так ходит. Вот так руки дрожатся. Короче, ушла стайка. Сейчас попробуем прокормиться. И попробуем на медовую кукурузу вместо чесночной. Короче, я стою. Дыхание перехватывает, руки. Сейчас, вот, представляешь, думаю, сейчас потяжка. Бум! А там килограмм на 7 или на 6. Это рыб. Вот. Вообще, ну, кто ловит на кивок таких рыб, ну, или сазанчиков, карпов, и такие моменты, когда копает, и вот, короче, меня поймет. Короче, ништяк. Продолжаем рыбачить, сейчас будем кормиться. Это еще один паразит. Слабо, правда, копает. Уже кукуруза не с чесноком, а с ванилином. Слабо копает, но идет на меня. Надо спешить. Он справа вообще ходит поверху, крутит. Ну где он? Давай копай. Эх, жалко, прикорма нет, а? Был бы жмых, плиточки такие. Прям закидал бы, а вон он по курсу где-то там капкает. Или это кукуруза сухая.
Ее можно было распарить. Не знаю, может он тут крутится, где паразит. Да, чеснок он не захотел брать там, когда копал. Надо было либо мед, либо ванилин. Вот ванилин сейчас поставил, очень приятно пахнет. Ай-яй-яй-яй, какое-то пятно там. Конечно, тут не совсем мелко, но вполне возможно, что это сазан. Давайте закроем тему, а то я чувствую, вы начинаете заводиться. Нам это не надо. Нам это не надо. Нет, не хочет. Да, задачка не из легких поймать рыбку на лысом водоеме. Да, надо искать идти дальше. Ух ты! Видно, нет? Какая волна пошла. Ух ты, какая волна пошла. Прямо здесь, представляете, трава. Вот трава. Трава мурава, персик и слива, галима палева, галя халява, труба малява. Короче, здесь трава шевелилась. Я, короче, раз кивочком тут. А он паразит сюда отошел. И меня увидал. Ну, народ здесь ходит, видите, сами. Вот. Короче, стартанул. Блин, как жалко. Прям под носом, а. Ах. Марлон Дранда, Навапакарда, Акидас Лаванда, Снапас Паравус. Вот уже темно, ребята. 8 час. Копать не копает. Кукуруза сейчас с ванилином. А толку? Надо, наверное, пучок червей ставить. Осень. Я даже не знаю, что. Может, дендробена, здоровые черви. Что-то я постоянно на кукурузе на этой. Надо попробовать закормиться. С вечера здесь хорошенько. А в 2 точки вон камыши и угол вот этот. И рано-рано утром встану. И на рассвете прийти попробовать здесь на кивок половить. А так пока тишина. Видно там что нет. Фонарики какие-то включили, а толку от них. Вон кивочек. Да не видать. Не видать. Что хочу сказать. Оправдываться не буду. Сегодня выиграл сазан и карп. Зря я, конечно, упор ставлю на кукурузу с запахами. Все это летний вариант. Сейчас осень. Надо было брать червя навозного и ставить пучок. Как там есть канал Тролала, или я не помню, как они сазанищ ловят огромных. Вот они ставят пучок червя и тягают. И опять же надо кормить точки. Я этого не делаю. Зря. Надо кормить точки. Так, немного, оптимально. И уже эти точки облавливать. А так, в принципе, да. Ну что, бегаю по водоему, бегаю. Рыбу надо целенаправленно приманивать. Так что такие ошибки элементарные. А когда копать сегодня начал, руки у меня заходили. Ну что, сейчас поработаю я дня 3. И пойдем опять на рыбалку. Но уже с прикормкой, с червяком. И что-то еще купим из наживки, из живности. Вот. И попробуем действительно поймать. Рыба есть, рыба ходит, рыба кормится. Все зависит от нас. Ладно, всем удачи, спасибо. Если есть советы, пишите в комментариях.